независимый климат в современной квартире за 40 секунд. Под климатом я подразумеваю свежий воздух в квартире, то есть вентиляцию, и контроль температуры воздуха, то есть кондиционирование. Свежий воздух подается в помещение с помощью приточной установки. Она забирает воздух с улицы и раздает по всем жилым помещениям. Смонтирована приточная установка в санузле, чтобы избежать опуск потолка в жилых комнатах. Удаляется воздух из квартиры через вытяжки от застройщика с помощью канальных вентиляторов. А чтобы контролировать температуру воздуха, у нас есть канальный кондиционер, который здесь работает сразу на две комнаты – спальню и гостиную. Холодный воздух подается через решетки скрытого монтажа. В кабинете у нас будет настенный блок. Кстати, канальный блок и настенный блок будут работать от одного наружного блока, то есть систему можно комбинировать. Больше о климате у нас на канале.